Вас приветствует Алена Ариес. На моем канале вы всегда найдете ответы на любые вопросы и мои контакты для записи на личную консультацию. А сейчас, девочки, время пришло. Счастье стучит в вашу дверь. Какое же счастье стучит? Во-первых, перемены, трансформация. Трансформация – это всегда возрождение, улучшение жизни, переход в светлое будущее. Хотя вы несколько закрыты от своего собственного счастья. Вот счастье стучит в дверь, а дверь у вас закрыта. Ну, посмотрим, девочки. Да, счастье это стучит, но достучаться пока не может, девочки. Вот честное слово, откройтесь навстречу счастью своему. И в чем же заключается ваше счастье? В решении каких-то вопросов важных для вас. Причем я так понимаю, что вопросы как-то решатся сами. Либо при помощи официальных органов, либо для кого-то, девочки, это будет возвращение мужчины. То есть, возможно, для вас счастье это возвращение какого-то мужчины. Вот он вернется. Вернется где-то в пределах 2 месяцев. Ну а дальше все в ваших руках.